Гости этого эпидемического сезона – вирусы гриппа H1N1 и H3N2, так называемый гонконгский и свиной грипп. В Тверской области гриппом заболели 8 человек. Это по официальным данным Роспотребнадзора. Картина в действительности может быть другой, ведь вирусы как раз отличаются скоростью распространения. Грипп отличается от ОРЗ большей контагиозностью. Почему? Грипп является эндемичным заболеванием, то есть он очень быстро распространяется среди населения, особенно среди маленьких детей. На прошлой неделе ОРВИ отправила на больничные более 8 тысяч жителей региона. Среди них 62% – это дети. Именно дошколята и младенцы находятся в особой группе риска. Вероятность осложнений среди них самая высокая. Несвоевременное и, что немаловажно, неквалифицированное лечение может быть крайне опасным, предупреждают специалисты. Это пневмонии, бронхиты, отиты, поражения суставов могут быть. То есть это перенесение вирусной инфекции. После вызова педиатра ребенок должен получать весь комплекс лечения, который ему был назначен. Не выборочно, как родители у нас иногда, а именно полный комплекс. На частые вопросы родителей, почему дети болеют по несколько раз за зиму, педиатры советуют поискать ответ в семье. Возможно, причина в образе жизни, а не в слабом иммунитете ребенка. Если в семье родители курят, ребенок будет болеть респираторными заболеваниями в 3-4 раза чаще. Ежедневные прогулки у нас обязательно должны быть. То есть в этот период мы не должны сидеть дома. В подъем заболеваемости мы должны гулять. Такую профилактику, как прививки в разгар заболеваемости, делать уже поздно, говорят врачи. Иммунитет будет вырабатываться целый месяц. А вот неспецифическую профилактику, витамины и маски никто не отменял. На 3 часа, если одели стерильную маску, человек, который ее носит, он защищен. Но многочисленные опросы населения и картина на тверских улицах и в больницах показывают, что люди не верят в чудодейственную защиту маски от болезней, передающихся воздушно-капельным путем. В то время как в Европе и тем более в Азии это защита номер один, тверитяне предпочитают дорогостоящее лечение, дешевые маски. В основном приходят за иммуномодулирующими препаратами, противовирусными и антибиотиками. На данный момент маски вот такую все не покупают. Поэтому уже маски, это, наверное, старый век, люди думают. В районе 1000 рублей полное лечение. Что для ребенка, что для взрослого. Но для взрослого даже подороже. Курага, потом что еще? Грецкие орехи, изюм, лимон и мед. Все это перемешивается, профилактика очень хорошая. Мы уже не пользуемся медицинской маской. Раз ее придумали, значит, она защищает и в хирургии, и в медицине. Конечно. Спасибо. А сами носите? Нет. Вот эта вот штука? Я сомневаюсь. Я не знаю. Я знаю, что тут еще оксалиновая мазь, если для носа, может защищать. А вот насчет маски я не знаю. О средствах защиты тверитянам все-таки следует побеспокоиться. В Роспотребнадзоре уже предупреждали, что нынешний подъем уровня заболеваемости всего лишь репетиция перед настоящей вспышкой. Пик заболеваемости, он будет у нас, конечно, и в феврале месяце идет подъем заболеваемости. Примерно ориентировочно у нас значительный подъем заболеваемости ожидается в конце февраля, в начале марта. Марина Истратьевна, Андрей Шибаев, РЕН-ТВ «Пилот».